Игорь Троговцев – водитель 17 маршрута. Уже с июня ему придется ходить дополнительные ночные рейсы. Работать по ночам мужчина не против. Мы к этому готовы, но пока еще точно об этом еще нам не сообщали. В принципе, не тяжело, просто что движение такое усиленное. Много машин, пробки постоянные. Мы по 17 работаем, вот первый раз делаем по графику, остальное уже не успеваем. Потому что везде пробки, везде стоит. На время Евро-2012 изменят подследование троллейбусы, микроавтобусы, а также пригородные автобусы, движущиеся по проспекту Мира в районе Донбасс-Арены. Всего 8 маршрутов. Все они будут объезжать стадион по соседним улицам и проспектам. Десятый троллейбус будет ходить до автовокзала Западный, а 73-й – до аэропорта. Горожане переживают, что из-за большого наплыва болельщиков они не смогут добраться домой. Вообще не будет ничего ходить. А Петровку вообще отключат от снабжения транспортом. Наверное, будет хуже ходить. Что-то все так думают что цены повысятся на евро, а так ничего хорошего от этого не будет. Повода для беспокойства у Данча нет, отмечают в городском отделе транспорта. В рамках подготовки к турниру мэрия закупила 110 автобусов и троллейбусов. Это позволило обновить автопарк на 60%. Упростят и систему продажи абонементов. Планируется сделать проездной сразу на три вида транспорта. У нас одно коммунальное предприятие «Дон Электроавтотранс». И сейчас поставлена задача, чтобы они проездной билет давали на три вида транспорта. Потому что есть районы, такие как Петровский, они электротранспортом не обеспечены. Но в то же время, когда они приезжают в город, они пересаживаются на трамвай и троллейбус. За 4 часа до матча вокруг Донбасс-арены будет включен так называемый полный периметр. Въезд для всего общественного транспорта будет закрыт. Проехать смогут лишь аккредитованные автомобили. Ингалапикова, Георгий Жилич, Панорама.